У м, товарища министра, вице-премьер-министра культуры, э, э, ну вот круг его задач, Ну, он э, как-то так странно не конкретизировал, он просто написал, вы в один раз, у два раза, готуе три раза, с прямого. три раза, бере три раза, вызначает пять разъев, координирует пять разъев, погодил шесть разъев, промовил шесть разъев, призначает семь разъев. ВД 7 разив, контролирует 7 разив, разрубляет 9 разив, забеспечивает 10 разив, забеспечивает 13 разив, и здесь не 14 разив. Вот если сложить все эти разы и умножить на 5 минут, то а, не хватит суток вице премьер, премьер-министра. Я считаю, что принципиально решение о совмещении поста лица премьера и поста министра культуры является глубоко ошибочным. И оно является прямым следствием сложившейся в нашем обществе пренебр... и государстве традиции пренебрежения культуры. Таким же проявлением пренебрежения было и назначение Нищука в свое время. Надо было кинуть кость в Майдан, вот ваш ведущий станет министром того, чего не нужно нам, никому, культуры. Но получилось так, что Евгений Нищук, будучи человеком приличным раз, вот, и адекватным два, осознал предел своей компетенции и понял, что лучшее, что он может сделать, это набрать хорошую команду. И э, э, с помощью ее э, начать осмысливать процессы, происходящие в культуре, он это сделал можно, я не являюсь там стопроцентным фанатом, есть люди, которые критикуют то, что было сделано, и, может быть, они отчасти справедливо критикуют, но за все годы существования нашей страны были хорошие министры. Был милейший человек Дзюба, был Ступка. но за все эти годы, ну, были, конечно, такие, что стыдно вспоминать, за все эти годы не было сделано ни одной попытки системной, начать системные реформы. Вот эта команда за полгода начала. Говорят медленно, медленно. Говорят, недостаточно, недостаточно. А, говорят, слишком забюрократизировано, хорошо слишком забюрократизировано. Но первый шаг был сделан, сейчас его обламывают. Я опять-таки еще раз хочу выразить сомнение, что у э, господина Кириленко найдется время заниматься культурой между э, э, заниматься э, культурой между здравоохранением, образованием помощью беженцам, спортом туризмом э, пенсионерами, бюджетниками какие у него еще там образование образование я уверен, что э, Министерство культуры останется бесхозным, что, конечно, э, бюджет прачечный освоен будет, но бестолково. А, вот, и э, особые, э, особые опасения, это чисто субъективно, дай бог мне оказаться неправ, я вот э, ошибался насчет Нищука. Вот я рад, что я ошибся, что это оказался хороший министр. Я рад буду и сейчас ошибиться. Но мне кажется, что ну, я вот изучал биографию товарища Кириленко. Есть основания а, сомневаться в том, что он компетентен будет на, посту, э, э, на втором своем вот этом посту, где он является совместителем. Но человек, который а, сначала а, закончил, а, а, по-моему, Херсоновскую реводку а, по эксплуатации судовых систем, 25 лет в политике в партийной системе, начиная с молодого руха, потом закончил философский факультет тема диссертации э, тема диссертации философия украинского не то национального радикализма, не то радикального национализма, но поверьте мне, э, не философия здесь ключевое слово. Э, к культуре самое близкое отношение то, что супруга работает э, в институте Поплавского. Э, Никогда не был особенно замечен ни на выставках, ни на спектаклях, ни на фестивалях каких-то, ни на каких-то премьерах. Ну, либо я там не был. может быть. Но я, это человек, который повседневно, с, с повседневной жизни не очень погружен в культурный процесс. И будучи вот, э, совместителем на этом, ну, он просто не будет уделять этому внимания. И культура, опять, это, она оказалась заложницей коалиционных торгов, но с этим придется смириться. Как вариант, есть идея оставить в Министерстве культуры э, функцию охраны культурного наследия и создать э, вынесенную из этой бюрократической цепочки, э, ну, скажем так, национальное агентство по культурной модернизации. Вот. С какими-то не... Там вот есть в коалиционном соглашении поиск нового финансирования. И есть куча примеров. Вот национальных лотерей в этом мире да, до как в Эстонии э, центр современного искусства существует на 1% от табачного акциза. Ну, если прибавить еще алкоголь, и страна большая, может быть, мы что-то сделаем. Но, по крайней мере, э, по крайней мере, э, наблюдать э, тихую смерть культуры сегодня, это не только э, неприятно, да, но еще страшновато становится. Все, что мы сэкономили на э, там, э, театре и кино, э, мы десятки и сотни раз переплатили на Донбассе, на армию, на то, что нам придется восстанавливать разрушенное. Пора понять, что культура это не часть индустрии развлечений, а один из ключевых моментов э, сферы национальной безопасности, потому что именно на ней основывается самоидентификация современной нации. Спасибо. Добрый день. Меня зовут Ирина Подоляк. Я новообранный депутат Верховной Рады Украины. И я имею почесную посаду